أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я расскажу об этом более подробно, опираясь на хадисы и книги по истории. В Сахих Бухари о походе Раджа написано следующее. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил отряд численностью в 10 человек в качестве лазутчиков, назначив амиром Асима ибн Сабита аль-Ансари. Когда они достигли Аль-Када, который находится между Усафаном и Меккой, известие о них дошло до одной из ветвей племени Хузайль, называемой Бану Лахьян. Они отправили за ними около 200 воинов, 100 из которых были лучниками, которые шли по их следам, пока не нашли место, где они поели финики. Они сказали: «Эти финики из Ясриба, Медины», и продолжали идти по их следам. Когда Асим и его спутники увидели своих преследователей, они поднялись на высокое место, а те окружили их. Они сказали им: «Спуститесь и сдайтесь, и мы обещаем и гарантируем вам, что не убьем никого из вас». Асим ибн Сабит ответил: «Что касается меня, то я не спущусь, чтобы оказаться под защитой неверного». Затем он взмолился: «О Аллах, сообщи о нас своему пророку, саллаллаху алейхи вассалям». В это время неверные выпустили в них стрелы и убили 7 сподвижников вместе с Асимом, а оставшиеся 3 человека спустились, поверив их обещанию и договору, и это были Хубайб, Зейд ибн ад-Дасина и еще один сподвижник по имени Абдуллах ибн Тарик. Завладев ими, лучники развязали тетиву своих луков и связали их. Тогда третий из пленников сказал: «Это первое предательство. Клянусь Аллахом, я не пойду с вами. Поистине в них для нас пример, имея в виду убитых». Но они потащили его и пытались заставить идти вместе с ними, однако он отказался, и они убили его. Тогда они отправились вместе с Хубайбом и Зейдом ибн ад-Дасиной, а затем продали их в рабство, и это было после битвы при Бадре. Хубайба купили сыновья Аль-Хариса ибн Амира ибн Науфаля ибн Абдун-Манафа, которого Хубайб убил в битве при Бадре. И так он остался в плену у этих людей, пока они не решили убить его. Это повествование взято из Сахих Бухари. Согласно этому повествованию, группа из 10 сподвижников отправились туда в качестве лазутчиков
и они скрытно продолжали свой путь. Однако одна женщина, заметив косточки фиников из Ясриба, подняла шум. Таким образом, противники напали на них. Тем не менее, большинство биографов написали, что эта группа была подготовлена для того, чтобы добыть информацию, но они еще не были отправлены. Однажды к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыла делегация племен Азаль и Кара, и он отправил их вместе с делегацией. Хазрат Абитаван и Реформатор и Хазрат Мирза Башир Ахмад, также опираясь на исторические книги, написали, что эта группа сподвижников еще не была отправлена и отправилась туда вместе с этой делегацией. Поэтому в повествованиях Бухари и в биографических книгах, в которых написано о том, что эта группа отправилась туда скрытно, вероятнее всего, эти биографы и передатчики этого хадиса ошиблись, поскольку они отправились туда вместе с делегациями племен Азаль и Кара. Им не было никакой нужды скрываться. Вполне возможно и то, что когда они добирались туда вместе с этими делегациями в местности Хада, которая находится между Усафаном и Меккой, эти делегации предали их согласно своему предварительному плану. Они сообщили о них людям из племени Бану Лахьян, которые вместе с 200 воинами напали на них. Однако Аллах знает лучше. Одним словом, 200 воинов из племени Бану Лахьян, 100 из которых были опытными лучниками, напали на этих сподвижников. Когда Хазрат Асим и спутники узнали об этом, они поднялись на вершину горы Фат-Фат. Согласно другой версии, эта гора называлась Кардат. Многобожники окружили сподвижников и предложили им спуститься. Они обещали им, что никого из них не убьют. Они клялись им в том, что не имеют намерений убить их. По их словам, они желали посредством их получить какую-нибудь выгоду от жителей Мекки. Однако Хазрат Асим сказал им: «Клянусь Богом, я не спущусь ради того, чтобы попросить убежища у кого-либо из неверных. Я зарекся, что никогда не буду искать убежища у многобожников до конца своей жизни». Таким же был ответ его спутников. Они говорили, что никогда не поверят обещаниям многобожников. Повествуется, что в это время Хазрат Асим молился со словами: «О Аллах, сообщи о нас своему пророку». После этого между ними началось сражение. Глава этой группы сподвижников Хазрат Асим показал пример своей храбрости и доблести. При этом он произносил следующие стихи: «Почему я должен сдаваться в то время, когда я являюсь храбрым и опытным лучником? На моем луке, из которого быстро вылетают длинные и острые стрелы, прочная тетива. Смерть — истина, и эта жизнь не имеет никакого значения. Человек достигает только того, что предписано для него Всевышним Аллахом. Воистину человек вернется к Аллаху. Да буду я потерян для своей матери, если не буду сражаться с вами». Все эти сподвижники храбро и мужественно продолжали сражаться с врагами. Хазрат Асим стрелял из своего лука до тех пор, пока не закончились стрелы. Затем он сражался с ними копьем, однако его копье сломалось, и он стал сражаться мечом. Когда он понял, что обретет мученическую смерть, он обеспокоился защитой своих целомудренных мест в связи с тем, что он знал о том, что враги топчут и раздевают тела убитых ими людей. Он молился Аллаху следующими словами: «О Аллах, я защищал Твою религию с начала этого дня, защити мое тело к концу этого дня». При этом он продолжал сражаться. Своим мечом он ранил 2 и убил 1. Однако пришло и его время предопределения, и он стал мучеником. Таким образом, вместе с 6 сподвижниками он обрел великий статус мученика. Хазрат Мирза Башир Ахмад в связи с этим событием написал: «В месяце Сафар 4-го года по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал группу из 10 сподвижников, назначив Асима ибн Сабита их амиром,
и приказал им тайно отправиться в Мекку и собрать сведения о курайшитах, а затем сообщить ему об их планах и мотивах. Однако эта группа еще не успела уйти, когда несколько человек из племен Азаль и Кара предстали перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказали, что многие люди из их племен склоняются к исламу, и что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, должен послать с ними несколько человек, которые могли бы обратить их в ислам и обучать их. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был рад услышать их просьбу, и вместо них был отправлен тот отряд, который был собран для разведывательной миссии. Однако, на самом деле, как выяснилось позже, эти люди были лжецами и прибыли в Медину по наущению племени Бану Лахьян, которые хотели отомстить за казнь своего вождя Суфьяна ибн Халида, и таким образом они разработали план, согласно которому, когда мусульмане выйдут из Медины под этим предлогом, напасть на них и убить их. В обмен на эту услугу Бану Лахьян пообещали людям из племени Азаль и Кара щедрое вознаграждение в виде множества верблюдов. Когда вероломные люди из племени Азаль и Кара достигли границы между Сафаном и Меккой, они тайно послали племени Бану Лахьян весть о том, что мусульмане сопровождают их и что они тоже должны прийти. После этого 200 молодых людей из племени Бану Лахьян, 100 из которых были лучниками, отправились в погоню за мусульманами и одолели их в месте, известном как Раджа, но как могли 10 человек противостоять 200 воинам? Однако мусульмане не бросили оружие. Сподвижники немедленно поднялись на ближайший холм и подготовились к бою. Неверующие, которые не считали обман достойным порицания, окликнули их и сказали: «Спуститесь с горы, мы даем вам твердое обещание, что не убьем вас». Хазрат Асим ответил: «Мы совершенно не доверяем вашим договорам и соглашениям. Мы не можем полагаться на ваши гарантии». Затем он поднял голову к небу и сказал: «О Аллах, Ты наблюдаешь за нашим состоянием. Передай весть о нашем состоянии своему посланнику». Таким образом, Асим и его товарищи стойко сражались и в конце концов обрели мученическую смерть в бою. Как Всевышний Аллах защитил тело Хазрата Асима согласно его мольбе? В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: в контексте этого самого случая в Раджа было передано повествование, что когда курайшиты получили известие о том, что Асим ибн Сабит также был среди тех, кто принял мученическую смерть в Раджа от рук племени Бану Лахьян, поскольку он убил главного вождя курайшитов в битве при Бадре, они послали к нему несколько человек в Раджа и настоятельно приказали им вернуться с головой Асима или другой частью его тела, чтобы успокоиться и утолить свою жажду мести. В другом месте повествуется, что мать человека, которого убил Асим по имени Салафа бин Саад, поклялась, что выпьет спиртное из черепа убийцы своего сына. Она даже назначила награду в 100 верблюдов тому, кто принесет ей его голову. Однако сила Божья была такова, что когда эти люди прибыли туда, о чудо, они обнаружили рой шершней и самцов медоносных пчел, покоящихся на теле Асима, и они просто не желали сдвинуться с места. Эти люди изо всех сил старались отогнать этих шершней и пчел, но ни одна попытка не увенчалась успехом. В конце концов, не имея другого выбора, они вернулись разочарованными и потерпевшими неудачу. Вскоре после этого разразился ливень и унес тело Асима в другое место. Написано, что, приняв ислам, Асим поклялся, что будет полностью воздерживаться от многобожия, вплоть до того, что даже не прикоснется к идолопоклоннику. Когда Хазрату Умару сообщили о его мученической смерти и об этом событии в частности, он сказал: «Посмотри, как прекрасно Аллах оберегает чувства своих возлюбленных слуг». Он выполнил обет Асима даже после его смерти и уберег его от прикосновения идолопоклонников. Хазрата Асима назвали Хаммиуд-Дабр, то есть тем, кто был защищен шершнями и пчелами. Всевышний Аллах после его смерти защитил его тело при помощи шершней и пчел.
मोहत्ते बिन उबैद लड़ते लड़ते शदीद जख्मी हो गए। दुश्मनों ने इन तक रसाई हासिल करके उन्हें शहीद कर दिया। इनके अलावा 5 और साहबा भी इस तरह मर्दाना वार लड़ते लड़ते दुश्मन के तीरों की ज़द में आकर शहीद हो गए। इस तरह कुल 7 साहबा शहीद हो गए। अब सिर्फ 3 साहबा रह गए थे। Сейчас я расскажу о мученической смерти Хазрата Мутаба ибн Убейда и других мучеников. Хазрат Мутаб ибн Убейд получил ранение и был убит врагами. Вместе с ним мученическую смерть обрели еще 5 сподвижников. Они были застрелены из луков. Таким образом, 7 сподвижников обрели мученическую смерть. В живых осталось 3 сподвижников: Хазрат Хубейб бин Ади, Хазрат Зейд бин Дасина, Хазрат Абдулла ибн Тарик. Враги обещали не убивать их и предоставить им защиту, предлагая им сдастся. Когда сподвижники спустились к ним, враги схватили их и связали их тетивой своих луков. Хазрат Абдулла ибн Тарик сказал им: «Это ваше первое нарушение своих обещаний, поэтому, клянусь Богом, я не пойду с вами. Лучше я последую по стопам мучеников». Враги волочили его за собой, но он сопротивлялся, и они убили его. Согласно еще одному повествованию, противники схватили их и отправили их в Мекку с целью продать. В 22 километрах от севера Мекки, в местности Маруз-Зухран, Хазрат Абдулла бин Тарик сумел развязать тетиву на своих руках и, взяв в руку меч, стал сражаться. Увидев его страсть джихада, враги отошли от него. Они стали забрасывать его камнями и в итоге убили. Его могила находится в местности Маруз-Зухран. В связи с этим Хазрат Мирза Баршир Ахмад написал: «Когда 7 сподвижников были преданы смерти, и в живых остались только Хубейб бин Ади, Зейд бин Дасина и еще один сподвижник, неверующие, чьим истинным желанием было захватить этих людей живыми, снова подняли крик и сказали им: «Еще есть время, спускайтесь, и мы обещаем не причинять вам никакого вреда». На этот раз эти невинные мусульмане спустились вниз и попались в их ловушку. Однако, как только они спустились, неверующие связали их тетивой своих луков. После этого спутник Хубейба и Зайда, чье имя вошло в историю как Абдулла бин Тарик, не смог сдержаться и крикнул: «Это ваше первое нарушение соглашения, и кто знает, что вы будете делать дальше». Абдулла отказался идти с ними. Некоторое время неверующие тащили Абдуллу за собой, избивая и издеваясь над ним, а затем нанесли ему смертельные ранения и оставили умирать. Более того, теперь, когда они стремились отомстить, чтобы угодить курайшитам, а также из-за жадности к деньгам, они захватили Хубейба и Зайда и направились в Мекку. Добравшись туда, они продали их обоих курайшитам. Таким образом, Хубейб был куплен сыновьями Хариса ибн Амира ибн Науфаля, потому что он убил Хариса в битве при Бадре, а Зайд был куплен с Сафаном бин Умайей. Идолопоклонники продали в Мекке Хазрата Хубейба ибн Ади и Хазрата Зейда ибн Дасину. Как я уже сказал, Хазрата Хубейба купили сыновья Хариса бин ибн Амира, который был убит в битве при Бадре. Они хотели отомстить за своего отца, который был убит руками Хазрата Хубейба. Согласно Ибн Исхаку, Хазрата Хубейба выкупил Худжайр ибн Абу Ихаб Тамими, который состоял в союзнических отношениях с родом сыновей Хариса. Укба ибн Харис выкупил у него Хазрата Хубейба с целью отомстить за своего отца. Однако еще одной версией Укба ибн Харис выкупил его у племени Бану Наджар. Некоторые написали, что сыновья Абу Ихаба, Икрама ибн Абу Джахля, Ахсана ибн Шурайка, Убайды бин Хакима, Умайя ибн Абу Удбы Хазарми, Саффана ибн Умайи выкупили его. Это были те, отцы которых были убиты в битве при Бадре. Выкупив Хазрата Хубейба, они отдали его Укбе ибн Харису, который заключил его под стражу у себя дома.
ऊँटों के बदले में वो बेचे गए और हज़रत खुबैब को भी 50 ऊँटों के बदले में बेचा गया। बाद रिवायात के मुताबिक हज़रत खुबैब को 100 ऊँटों के बदले में और एक रिवायत के मुताबिक उन्हें 80 मिसकाल Ибн Хишам написал, что они продали Хазрата Хубейба и Хазрата Зейда в обмен на пленных из племени Хузайль. और वो इन दोनों यानी Согласно еще одному повествованию, Зейда продали за 1 мискаль золота. कादा में दाखिल हुए और उनको कैद में रखा यहाँ तक कि हुर्मत वाले महीने गुजर गए। ये गुज़श्ता खुतबे में हुर्मत वाले महीनों के बारे में Согласно еще одной версии, они были проданы за 50 верблюдов каждый. और इब्न साद बयान करते हैं कि हज़रत ज़ैद को सफ़वान बिन उमय्या ने ख़रीदा था ताकि अपने बाप उमय्या बिन Также повествуется о том, что Хазрат Хубей был продан за 100 верблюдов или за 80 мискалей золота. Их выкупили несколько человек из курайшитов. ये भी कहा जाता है कि अपने ग़ुलाम निस्तास के पास रखा। बस जब हुर्मत वाले महीने ख़त्म हो गए सफ़वान ने Когда их выкупили, наступил священный месяц Зуль-Каада. तनीम मक्का से मदीने और शुमाल शाम की शासिमत में Они находились в плену до окончания этих святых месяцев. इनको हरम से निकाला ताकि इनको कत्ल करें। Об этих священных месяцах я уже подробно рассказывал в своей предыдущей проповеди. जिस वक्त उनको कत्ल करने Ибн Исхак и Ибн Саад писали, что Хазрата Зейда выкупил Сафан ибн Умайя с целью отомстить за своего отца Умайя ибн Халфу. Поз- Согласно другой версии, он держал его в плену у своего раба Нистаса. Одним словом, по прошествии священных месяцев Сафан отправил своего раба Нистаса в Таним. Эта местность находится в 4 милях от Мекки по пути в Медину и Сирию. इस पर अबू सुफियान ने कहा Хазрата Хубейба и Хазрат Зейда вывели из святых мест с целью убить их. Там же собралось множество курайшитов. Среди них также был Абу Суфьян ибн Харб. Перед тем, как убить их, Абу Суфьян, обратившись к Хазрату Зейду, сказал: «О, Зейд, ответь мне, поклявшись Богом, понравится ли тебе, чтобы вместо тебя здесь был Мухаммад, и мы отрубили ему голову, а ты остался бы вместе со своей семьей?» इब्न उक़बा ने जिक्र किया है कि ज़ैद और खुबैब दोनों एक ही दिन शहीद किए गए थे। जिस दिन दोनों शहीद किए गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना गया कि आपने फरमाया आप फरमा रहे थे कि वह अलैकुम अस्सलाम Хазрат Зейд ответил ему: «Клянусь Богом, мне не по нраву даже то, чтобы Мухаммад укололся колючкой там, где он находится, и которая причинила бы ему боль, в то время как я остался бы со своей семьей». После этого Абу Суфьян сказал: «Я еще не видел никого среди людей, которые бы любили кого-то так сильно, как сподвижники любят Мухаммада». После этого Нистас убил Хазрата Зейда. Позднее и Нистас стал мусульманином. Согласно другой версии, группа из курайшитов обстреляла его из луков, и он обрел мученическую смерть. Ибн Укба написал, что Хазрат Зейд и Хазрат Хубейб в один день стали мучениками. В этот день сподвижники слышали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который сказал: «Ва алейкум ассалям, мир вам обоим». और गुस्से से बोले अबू सुफियान तुम ये क्या कहते खुदा की कसम मैं तो ये भी नहीं पसंद करता कि मेरे बचने के एवज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव में एक कांटा तक चुभे। अबू सुफियान बेख्तियार होकर बोला वल्लाह मैंने किसी शख्स को किसी शख्स के साथ ऐसी मोहब्बत करते नहीं देखा जैसी कि असहाब मोहम्मद को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। इसके बाद नस्तास ने ज़ैद को शहीद कर दिया। इस कत्ल के वाक़े के बारे में हज़रत मुस्लिम मऊद लिखते हैं Хазрат Мирза Башир Ахмад, упоминая об этом событии, написал: «Сафван ибн Умайя вывел своего племенника Зейда ибн Дасину за пределы харама. Его сопровождала толпа, состоявшая из вождей Мекки. Выйдя за пределы харама, Сафван приказал своему рабу Нистасу казнить Зайда. Нистас шагнул вперед и поднял свой меч. В этот момент Абу Суфьян бин Харб, вождь Мекки, который также был среди зрителей, выступил вперед и обратился к Зейду со словами: «Скажи правду. Разве твое сердце не желает, чтобы в этот раз вместо тебя в наших руках был Мухаммад,
и мы казнили бы его, пока ты проводил бы счастливые дни со своей семьей». Глаза Зейда налились кровью от ярости, и он яростно возразил: «Абу Суфьян, что за чушь ты несешь? Клянусь Аллахом, я бы не пожелал, чтобы меня пощадили, если за это даже колючка уколола бы ногу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Абу Суфьян невольно произнес: «Клянусь Богом, я никогда не видел, чтобы человек мог любить другого человека так сильно, как сподвижники Мухаммада любят его». После этого Настас убил Хазрат Зейда. कि उबैदुल्लाह बिन अयाज ने मुझे बताया कि हारिस की बेटी ने उनसे जिक्र किया कि जब उन्होंने इत्तेफाक कर लिया, काफिरों ने इत्तेफाक कर लिया कि इन्हें मार डालें, तो खुबैब ने उनसे उस तरह मांगा और उससे इस्तेमाल करें। चुनांचे उसने Упоминая об этом событии, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте написал: «В толпе людей, которые собрались, чтобы увидеть его казнь, был Абу Суфьян, правитель Мекки. Он обратился к Хазрату Хубейбу и спросил: «Разве ты не хочешь, чтобы на твоем месте был Мухаммад, а ты спокойно сидел дома?» Хазрат Хубейб с гневом ответил: «Клянусь Аллахом, я бы не желал спасения и возвращения к родным, если бы за это Мухаммаду пришлось вытерпеть даже укол колючки». Этот ответ произвел очень сильное впечатление на Абу Суфьяна, и он сказал: «Клянусь Богом, я не видел никого, кто бы так сильно любил кого-то, как сподвижники любят Мухаммада». Еще один биограф, упоминая о мученической смерти Хазрата Хубейба, написал: «Хазрата Хубейба выкупил Худжейр ибн Ихаб. Он находился в плену в доме сыновей Хариса ибн Науфаля, они жестко обращались с ним. Столкнувшись с их жестокостью, Хазрат Хубайб сказал им: «Разве так обращается со своим пленным почтенный народ?» Эти его слова оказали большое влияние на сердца неверующих, и после этого они стали относиться к нему лучше. उनसे कहा मुझे इजाज़त दो कि मैं 2 रकत नमाज पढ़ लूँ। उन्होंने उनको इजाज़त दे दी। उन्होंने 2 रकत पढ़ी और कहने लगे, अगर तुम ये ख्याल करते कि मैं इस वक्त जिस हालत में नमाज में हूँ घबराहट का नतीजा है, तो मैं ज़रूर ये नमाज लंबी Ибн Шахаб написал: «Убайдулла ибн Аяс рассказал мне о том, что дочь Хариса рассказала ему следующее. Когда неверные решили убить его, Хубей попросил меня дать ему бритву, я дала ему бритву. В этот момент к нему неожиданно подошел мой ребенок. Он взял его в руки и посадил его на колени. В его руках была бритва. Увидев это, я очень сильно забеспокоилась, и беспокойство было видно на моем лице. Заметив это, Хазрат Хубейб сказал: «Ты испугалась, что я убью его? Я не сделаю этого. Мусульмане не нарушают своего обещания и не совершают жесткости. Клянусь Богом, я не видела пленника лучше Хубейба. Однажды я увидела в его руках гроздь винограда, которую он ел, будучи закованным в цепи. В эти дни в Мекке еще не было таких фруктов. Это Всевышний Аллах накормил Хубейба. Когда Хубейба вывели из харама с целью убить его, он попросил их позволить ему совершить 2 раката намаза, и они разрешили ему. Он быстро совершил намаз и затем, обратившись к ним, сказал: «Вы, наверное, подумали, что я совершил намаз из-за своего беспокойства, но в этом случае я совершал бы его долго». Затем он помолился, обратившись ко Всевышнему Аллаху со словами: «О Аллах, уничтожь их одного за другим». После этого он произнес следующие строки стихотворения: «Мне все равно, если меня убьют в статусе мусульманина, и на какой бог я упаду ради Аллаха, я буду падать только лишь ради Аллаха. Если Он пожелает, Он способен благословить мои куски тела». और खुबैब ने उसे अपनी रान पर बिठा लिया। माँ ने जब देखा कि खुबैब के हाथ में उस्तरा है और रान पर उसका बच्चा बैठा है, तो वो कांप उठी और उसके चेहरे का रंग फक हो गया। खुबैब ने उसे देखा तो उसके खौफ को समझते हुए कहा, क्या तुम Хазрат Мирза Башир Ахмад, повествуя о событии заключения Хазрата Хубейба, написал: माँ का कुमलाया हुआ चेहरा «Эти 2 товарища все еще находились в плену, когда однажды Хубейб спросил дочь Хариса, можно ли дать ему бритву для личного пользования, и она дала ему ее. Когда Хубейб держал в руках эту бритву, маленький ребенок дочери Харис случайно подошел к Хубейбу, и он посадил его себе на бедро. Когда мать увидела, что Хубейб держит в руке бритву, а ее ребенок сидит у него на бедре,
Она задрожала, и ее лицо побледнело от страха. Когда Хубейб увидел ее, он понял, что она напугана, и сказал: «Неужели ты думаешь, что я убью этого ребенка? Не думай так. Даст Бог, я никогда не совершу такого поступка». При этих словах поникшее лицо матери просветлело. На эту женщину так сильно повлияли высокие моральные качества Хубейба, что впоследствии она всегда говорила: «Я никогда не видела такого хорошего пленного, как Хубейб». ताकि हुर्मत वाले महीने ख़त्म हों तो उन्हें कत्ल किया जा सके। माविया ने बाद में इस्लाम कबूल कर लिया था और वो अच्छी मुसलमान साबित हुई। माविया बाद में एक Она также рассказывала: «Однажды я увидела виноградную гроздь в руке Хубейба, когда он отрывал виноград один за другим и ел его. Хотя в те дни в Мекке не было и намека на виноград, а Хубейб был закован в крепкие железные цепи». Она сказала: «Я верю, что это были небесные дары, которые должны были прийти к Хубейбу». Еще в одном повествовании повествуется, что Хазрат Хубейб ибн Ади был в плену в доме Маавии, которая была освобожденной рабыней Худжейра ибн Абу Ихаба, чтобы убить его по прошествии священных месяцев. Но спустя некоторое время Маавия тоже приняла ислам, и она была хорошей мусульманкой. Она всегда рассказывала о Хазрате Хубейбе: «Клянусь Аллахом, я никогда не видела человека лучше, чем Хазрат Хубейб. Однажды через отверстие в двери я увидела, что он сидел, будучи закованным в цепи, и у него в руках была гроздь винограда размером с человеческую голову. То есть гроздь была большая. В то время винограда не было в Мекке. Поистине это Аллах даровал его Хубейбу, и это было не один раз. Так было много раз». Когда Хазрат Хубейб в молитве Тахаджуд читал Коран, женщины, слыша его, плакали, и их сердца испытывали жалость к Хубейбу. Она спросила у Хубейба: «Вам что-нибудь нужно?» Он сказал: «Дай мне только холодную воду и не давай мне мясо тех животных, которых вы режете во имя идолов. И сообщи мне, когда они захотят меня убить». Когда прошли священные месяцы, я подошла к Хубейбу и сообщила ему: «Они договорились убить тебя, и я, клянусь Аллахом, они убьют тебя без малейшей жалости». Он попросил у меня бритву, чтобы привести в порядок свою бороду, и я отправила ему бритву через своего сына Абу Хусейна. Повествующая сказала, что он не был ее родным сыном, она только воспитывала его. Когда он подошел к нему, он посадил его к себе на колени, и я подумала, что я напрасно отправила его к этому человеку, потому что он убьет его, отомстив нам за свое пленение, и потом скажет, что это возмездие за возмездие. Когда этот ребенок подошел к нему, Хазрат Хубейб взял из его рук бритву и сказал: «Ты очень храбрый ребенок. Разве твоя мать не боялась моего предательства, когда она отправляла тебя с этой бритвой?» Услышав это, я сказала: «О, Хубейб, я верю в твоего возлюбленного и уповаю на него, и поэтому я не боялась. И я отправила своего сына не для того, чтобы ты убил его». Хазрат Хубейб сказал: «Я не такой человек, и я не буду убивать его. В нашей религии предательство запрещено». Я сообщила Хубейбу о том, что завтра утром они убьют его. На следующий день люди увезли его закованным в цепях в поселении Таним, которое находится на расстоянии 3 миль от Мекки. Там собралось много людей, в том числе женщины, дети и рабы, чтобы увидеть его казнь. Они хотели отомстить ему за смерть своих родственников, которые погибли в битве при Бадре. Некоторые пришли туда только из-за ненависти к исламу. Когда его и Зейда ибн Дасина привезли на место казни, они установили там большой столб, и когда его повели к этому столбу, Хазрат Хубейб сказал: «Дайте мне совершить 2 раката намаза». Они сказали: «Соверши». И он очень быстро совершил 2 раката намаза. Как я уже сказал выше, он совершал намаз быстро с мыслью о том, что неверные могут подумать, что он совершает намаз долго из-за страха перед смертью.
लकड़ी के पास पहुंचे जो वहाँ खड़ी की गई थी, तो खुबैब बोले क्या मुझे 2 रकअत पढ़ने की मदद मिल सकती है? Это повествование от женщины по имени Маавия, о которой в повествовании Ибн Саада говорится, что она была освобожденной рабыней Худжейра ибн Абу Ихаба, и в его доме в плену находился Хазрат Хубейб. लंबी नमाज पढ़ो। А впоследствии Алама ибн Абдуль-Барра говорится о том, что он находился в плену в доме Угбы, и жена Угбы кормила его, и во время приема пищи она освобождала его от цепей, и затем его снова заковывали в цепи. इब्न अब्दुल बर के मुताबिक हज़रत खुबैब उक़बा के घर में कैद थे। Одним словом, это были примеры жертвенности сподвижников, которые не боялись смерти и были готовы пожертвовать собой ради ислама. На этом я остановлюсь и продолжу эту тему в следующий раз, иншаллах. जान देने के लिए हर वक्त तैयार रहने वाले थे ये सहाबा, इनका इसी हसरिया का जिक्र अभी मज़ीद भी है जो इंशाल्लाह आइंदा बयान कर दूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.